Татьяна Абалова. Ветер с ароматом корицы. Аннотация. Я попала в чужой мир, где на меня тут же открыли охоту. По моему следу идет жуткий черный рыцарь. Но я вывернусь наизнанку, лишь бы уцелеть. Позвали кухаркой на летучий корабль? Пойду. Прикажут месить по ночам тесто? Буду. Даже зашью себе рот, если понадобится. Я умею хранить чужие тайны. Глава 1, в которой я попадаю в странный мир рыцарей и русалок. Вынырнув в чужом мире, не отчаивайся. Здесь тоже есть добрые люди, которые подберут и обогреют. Правда, есть и такие, что оберут и нагреют, особенно если приходится исполнять роль стрепухи и развозить еду на летучем корабле. Но и на них найдется управа. Паруса по ветру. Ваш заказ, милорд. Я бежала по пирсу, чтобы прыгнуть ласточкой в воду. Я умела нырять красиво, так как несколько лет занималась плаваньем. Подтянутое тело, длинные, разбивающиеся за спиной волосы, горящие счастьем глаза. Я чувствовала себя желанной и любимой. Солнце, море, отпуск и романтические отношения с симпатичным парнем. Это ли не то, о чем мечтает каждая девушка? «Я люблю тебя, Дима!» Он смеялся в ответ и тянул ко мне руки. Это последнее, что я видела, влетая в воду. Не поняла, что случилось, но сильное течение, взявшееся неизвестно откуда, не позволило вынырнуть. Легкие уже пекло от нехватки воздуха, а я бестолково билась со стихией, потеряв всякие ориентиры. Когда уже отчаялась выбраться, меня кувыркнуло, обо что-то ударило и выкинуло на каменистый берег. Я тут же отключилась. Пришла в себя от странного звука. Я не только слышала надвигающийся рокот, но и чувствовала усиливающуюся дрожь земли. Не понимая, что бы это могло значить, открыла глаза. Надо мной висело низкое небо, рядом топорщил ветви кустарник. Я села и стряхнула впившиеся в тело камешки. Удивилась, увидев реку. Не очень широкую, но с быстрым течением. Ее берега и заводи поросли камышом. Нестерпимо воняло тухлой рыбой. Черт, где море? Меня трясло от холода. Я поднялась и раздвинула кусты. В десятки метров от себя обнаружила почерневший от времени каменный мост. По дороге к нему двигалась группа всадников. Над их головами прыгали алые стяги. Когда они приблизились, я не поверила своим глазам. К переправе стремился отряд рыцарей в сверкающих латах. Их сопровождала дюжина воинов, одетых попроще. У некоторых из них в руках были длинные пики, на концах которых вились знамена. Их раздвоенные длинные языки походили на змеиные. Когда на мост вступили первые всадники, я присела. Мой яркий купальник мог привлечь внимание. «Исар, кусты!» — крикнул и резко осадил мощного коня рыцарь в черных доспехах. Я не сразу заметила его, отвлекшись на золото и серебро брони и яркое оперение на шлемах попутчиков. Перестала дышать, когда поняла, что жуткий рыцарь указывает рукой в мою сторону. Пробив листву, свистнул арбалетный болт и воткнулся в землю за моей спиной. Понимая, что сейчас меня убьют, я упала на живот и ящерицей метнулась к кромке воды. Прежде чем нырнуть, успела заметить пробирающегося через кусты арбалетчика. Он навел на меня оружие и растянул рот в снисходительной улыбке. Я ушла на глубину и сделала обманный разворот. Не поплыла по течению, а вернулась назад к заводе и затаилась в камышах. Если бы не этот маневр,
я всплыла бы, утыканная стрелами. На мосту застыли в ожидании добычи еще трое лучников. Я похвалила себя за сообразительность, когда высунулась, чтобы набрать в легкие воздуха. «Что там?» – спросил тот же голос, что послал Исара убить меня. «Русалка! Ушла, тварь!» – арбалетчик сплюнул. «Верткая, точно змея, только хвостом махнула, и нет ее». Я продолжала сидеть в воде, хотя давно стих лошадиный топот, а небо отдало себя сумеркам. Страх скручивал мои кишки до боли. Я боялась, что за кустом затаился лучник, и стоит мне показаться, как меня тут же подстрелят. Но и в заводе оставаться было жутко. Постоянно казалось, что кто-то задевает меня хвостом или трогает холодными пальцами. Меня напугало упоминание русалок. Неужели купальник изумрудного цвета и длинные темные волосы, резинку я потеряла, пока боролась с морем, сделали меня похожей на мифическое существо? Боже, о чем я рассуждаю? Какие русалки? Все просто. Я утонула, прыгнув с пирса, а средневековые воины со знаменами – это игры затухающего разума. Мне требовалось найти хоть какое-то объяснение, которое не позволило бы сойти с ума от ужаса и странности происходящего. Другого, как переселение в мир иной, быть не могло, ведь я понимала каждое слово, которое произнесли черный рыцарь и арбалетчик. Однажды, когда я еще была подростком, мне делали операцию под наркозом. Я видела космос, по которому летела одиноким челноком. Знала, что совершаю свой последний полет, и как только состыкуюсь с бездушным гигантским объектом, перестану существовать. И это было жуть как страшно. Тогда меня разбудили врачи, а сейчас кошмар длился и длился. Осторожно, беспрестанно озираясь, я вылезла из воды. Уже не чувствовала ни рук, ни ног. Заледенела. Я не знала, куда идти и чем предпочтительнее одно направление от другого. Для себя решила, что пойду в противоположную сторону от той, куда ускакали всадники. Я пересекла мост и потрусила по дороге. Без обуви, в одном купальнике, в незнакомом краю. Бедные мои ноги! В последний раз босиком я ходила по нагретому песку, а то дорога хоть и была худо-бедно укатана, ступни чувствовали каждую выбоину. Смеркалось, а я так и не поняла, что делать дальше. Справа от меня стеной шел темный лес, а слева колосилось пшеницей поле, которую до того я видела лишь в кино или из окна поезда. Нет, это не может быть явью. Большего абсурда представить сложно, шептала я себе, все более убеждаясь, что умерла. Никто из нас не знает, как оно там, на другой стороне. А здесь, оказывается, рыцари да русалки. Выходит, чем увлекаешься при жизни, то и получишь. Лучше бы я читала любовные романы, а не фэнтези. Так оказалось бы в более реалистичной ситуации. «Эй, стой!» — крикнули мне откуда-то сверху. Я оглянулась и была ослеплена ярким светом, идущим с небес. Если это ангел, то голос его был старческим, надломленным, как у человека, который всю жизнь курил. А если Бог, то мог бы быть не таким грубым. Что за «эй»? На всякий случай я кинулась прочь. Страх сослужил плохую службу, погнал меня в поле. В лесу я скрылась бы с большим успехом, а тут была как на ладони. Я бежала в пятне света, словно мышь, на которую направили сильный прожектор. И куда бы я ни метнулась, меня всюду преследовал яркий луч. Стоило бы смириться, раз позвали на небеса,
но я боролась из последних сил.